We're go, same type, we're go. 2,000 feet, into the ag, 47 degrees. Roger. 47 degrees. Eagle looking great, your go. Altitude 1600. 1,400 feet, still looking very good. Roger, 1202, we copy it. 35 degrees. 35 degrees, 750, coming down to 23. 700 feet, 21 down, 33 degrees. 100 feet, down at 19. 540 feet, down at 30, down at 15. Всем привет, с вами Игорь на канале Homemade, и сегодня мы с вами будем делать радиоуправление для гусеничной платформы. Поехали! А спонсором сегодняшнего видео будет сайт NextPCB. NextPCB предоставляет уникальную услугу – бесплатное изготовление небольшого количества печатных плат для того, чтобы вы могли увидеть, насколько высоко качество и готовы вы заказывать платы или нет. Для этого опускаемся ниже, и мы видим вот такую вот кнопочку. Всего лишь $0, то есть абсолютно бесплатное изготовление печатных плат. Нужно будет заплатить только за доставку. NextPCB имеет 15-летний стаж изготовления печатных плат. И не только изготовления печатных плат, но и также сборки готовых устройств. Печатные платы имеют все необходимые сертификаты, поэтому качество изготовления будет на высшем уровне. Как говорилось ранее, NextPCB может не только изготавливать печатные платы, но и изготавливать полностью готовые устройства, то есть устанавливать на печатные платы все необходимые компоненты, что включает в себя изготовление печатной платы, размещение всех необходимых компонентов, тестирование, а также последующая отгрузка заказа. Регистрируйтесь и делайте свои заказы. Вся система управления состоит из двух модулей. Это модуля передатчика и модуля приемника. Давайте рассмотрим схему. Модуль передатчика очень простой. Это Arduino, несколько кнопок, несколько переменных резисторов, а также модуль радиосвязи NRF2401. Все это питается от литий-ионового аккумулятора, то есть от одной батарейки, например, от телефона, либо 18650. Для питания NRF2401 нужно питание 3,3 вольта. Я использовал стабилизатор, который я рассматривал в предыдущем видео, для того, чтобы иметь качественное питание. Приемник немножко более сложный. Так как я планирую управлять большим количеством устройств, то соответственно нужно очень много выводов. Эта плата имеет много выводов, и ее удобно использовать в тех местах, где нужно очень много контактов. В данном случае у меня много идет контактов на управление моторами, и также управление сервами, и еще группа управления нагрузкой. Давайте рассмотрим схему поподробнее. Питается все от 3,3 вольт. И я использую стабилизатор напряжения AMS1117. К STM32 подключен NRF2401, но здесь я представил это в виде разъема для подключения NRF. Два H-моста собраны на мосфетах C4562 и предназначены для того, чтобы управлять двумя моторами. Также 4 разъема для управления сервомашинками и несколько разъемов для управления какой-то нагрузкой. То есть можно что-то включить, либо что-то выключить. В принципе, несложная схема. Давайте теперь перейдем к рассмотрению скетчей. В данном случае перед нами скетч передатчика. Вначале подключаются библиотеки для работы с модулем NRF2401. Указываем пины, к которым подключен модуль NRF. Это пины C и CSN. Дальше объявляем некоторые переменные и переходим к разделу Setup. Первым делом нужно настроить модуль NRF для передачи. Следующее – это указываем пины, к которым подключены кнопки, с которыми мы будем работать. В основном цикле программы мы запускаем функцию джойстик и потом передаем данные. Перейдем к функции джойстик. Здесь считывается значение с аналоговых входов. К аналоговым входам подключены переменные резисторы, которые установлены в стикерах. Их всего 4. 2 резистора на одном стикере и 2 резистора на втором стикере. Поэтому мы имеем 4 аналоговых входа, с которых мы считываем значения. Дальше опускаемся ниже. И здесь также мы получаем данные с кнопок. Всего здесь 6 кнопок.
Первая, вторая, третья, четвертая, пятая и шестая кнопка. Эти 6 кнопок мы считываем. Все полученные данные, это положение стикеров, положение кнопок, мы записываем в массив данных. Дальше этот массив мы отправляем через NRF2401. Скетч приемника немножко посложнее, потому что здесь нужно делать обработку всех полученных данных и как-то что-то с ними делать, с этими данными, как-то управлять электроникой. Ну, давайте рассмотрим. Первым делом подключаются библиотеки. Библиотека для работы с серво, а также все необходимые библиотеки для работы с NRF2401. Но обратите внимание, здесь используется специфическая библиотека, которая работает с STM. Обычно библиотека NRF24 может на STM не работать, либо работать с какими-то глюками и проблемами. Поэтому нужно ставить специальную библиотеку. Если отладку раскомментировать, то тогда в Serial Port будут выводиться данные о полученных настройках каких-то или еще какие-то данные. Но я сейчас закомментирую. Дальше указываем пины, к которым подключены C и CSN от модуля NRF. Следующий шаг — это переназначаем пины SPI. Так как я подключаю модуль NRF24 к нестандартному разъему SPI, то я переназначаю пины, чтобы указать, где будет находиться SPI разъем. Следующее — это объявление нескольких переменных, даже не нескольких, здесь их очень много, которые отвечают за те либо иные функции и ведет подсчет. Следующее — это определяем пины, к которым подключен мотор и некоторые переменные с ними связаны с работой моторов. Пины, которые отвечают за включение и отключение нагрузки и состояние этих пинов, а также пины, которые отвечают за работу сервоприводов, и объявляем эти сервы. Также объявляем пины, к которым подключены сервоприводы, и инициализируем эти сервоприводы. В Setup настраиваем пины управления моторами, стартуем SPI на скорости, если не ошибаюсь, это 8 ГГц. Далее настраиваем модуль NRF2401. Следующее настраиваем серво и поворачиваем их в 90 градусов. Также настраиваем пины, которые управляют нагрузкой, и отключаем нагрузку. В основном цикле программы идет получение данных с радиомодуля. Если данные получены, то считываем массив данных и переводим этот массив в переменные. Также обнуляем переменную count. Если включена отладка, то тогда в serial выводим значение полученных переменных. Если данные не получены, то тогда увеличиваем значение этой переменной. И если она достигла значения 2500, то тогда выполняем определенный код. Этот код предназначен для того, чтобы остановить модель, если она ушла из зоны действия радиомодуля. То есть, допустим, я управлял танковой платформой, и она уехала дальше, чем может достать радиомодуль, или вдруг связь пропала, то тогда через определенный промежуток времени пойдет сигнал на остановку моторов. Это число подбирается экспериментально. Я поставил такое 2500 и в принципе нормально. Также в основном цикле программы вызывается функция обработки кнопок, функция обработки стикеров, левого стикера и правого стикера. Итак, пройдемся по функциям. Функция обработки кнопок. Здесь определяется, какая кнопка нажата. И если нажата, например, первая кнопка, то тогда вызывается функция обработки событий первой кнопки. Если же вторая кнопка нажата, то вызывается функция обработки событий второй кнопки. И так далее. Рассмотрим эти функции. Здесь можно в каждой этой функции написать любое действие. Например, во второй и в третьей функции, то есть на обработке второй и третьей клавиши, кнопки, у меня никаких функций пока что не предназначено. Первая кнопка обрабатывает функцию увеличения скорости. Эта скорость увеличивается как для сервоприводов, так и для моторов, то есть в зависимости от режима работы. Вторая и третья не предназначено ничего. Четвертая кнопка управляет отключением и включением нагрузки, подключенной к выходу номер 1. Пятая кнопка изменяет режим управления. Тогда управляется либо моторами, оба стикера управляют двумя моторами назад-вперед, либо же переводится в режим управления сервами, когда левый стикер управляет первой и второй сервой, а правый стикер управляет третьей и четвертой сервомашинками. Вверх-вниз это первая серво, влево-вправо вторая серво, вверх-вниз третья серво и влево-вправо это четвертая серво. Таким образом, переключив режим, можно управлять 4 сервомашинками. И шестая кнопка — это уменьшение скорости. Опять же, в зависимости от режима уменьшается скорость либо моторов, либо сервомашинок. Функции обработки правого и левого стикера очень похожи. В зависимости от режима работы, то включается либо управление моторами, либо управление сервомашинками.
И то же самое для правого стикера. В зависимости от режима работы либо управляется моторами, либо управляется сервомашинками. Функция Speed Up, опять же таки, в зависимости от режима, увеличивает скорость мотора, либо увеличивает скорость вращения сервомашинки. Speed Down то же самое, только наоборот, уменьшает скорости. И остались несколько функций для управления моторами. Это для каждого мотора функция Stop, вперед-назад. И для второго мотора также функция Stop, функция вперед и функция назад. Здесь происходит переключение пинов для того, чтобы можно было управлять машинкой. Вот, в принципе, и весь скетч. В результате у меня получилась вот такая печатная плата. Не обошлось, конечно, без некоторых косяков, но я их исправил. Я не старался плату сделать максимально маленькой. Я ее лишь подгонял под те размеры, которые у меня были, и под свое удобство, не более того. Вы же можете переделать ее и модифицировать под ваши собственные нужды. Теперь же перейдем к заказу плат. Процесс заказа печатных плат я подробно рассматривал в предыдущем видео, в котором я создавал стабилизатор напряжения на 3,3 вольта. Ссылка на это видео будет в описании. Теперь приступаем к сборке. Первым делом нам нужны сами платы, которые уже заказаны, и главное, досмотрите до конца, эти платы, а также некоторые комплекты будут разыграны. Для того, чтобы собрать устройство управления, много деталей не нужно. Здесь основное это STM32 плата, а также модуль радиопередатчика NRF2401. Также здесь нужна мелочевка, транзисторы, резисторы и всякое такое. Здесь была предусмотрена установка DC-DC преобразователя для получения 5 вольт. Но я от него отказался, так как многие сервы, например, вот такие, они не нуждаются в понижении напряжения. Их можно питать напрямую от 2S аккумулятора. Хотя вот такие сервы от 2S аккумулятора начинают сходить с ума. В результате вот что у меня получилось. Я DC-DC преобразователь не ставил, поставил здесь перемычку, стоит диод, несколько конденсаторов, установлены на панельке STM32 и модуль связи NRF, установлены транзисторы для управления нагрузкой, транзисторы для управления моторами, с обратной стороны стоят драйвера моторов и стабилизатор питания распаян. В принципе, вот и все. Сюда подключаются сервомашинки, это у нас контакт минуса, это контакт плюса. Если вам нужно сюда припаяться, то можно сюда припаять. Конденсатор я хоть сюда и нарисовал, но его впаивать абсолютно не обязательно. Силовые ключи для управления какой-либо нагрузкой. Вот такая вот плата получилась. Теперь нужно ее установить и будем тестировать. Устанавливать я все буду вот такую платформу. Платформа очень интересная, и я, честно говоря, на ней уже немало поездил. Она имеет как свои плюсы, так и свои недостатки. К недостаткам я могу отнести то, что очень маленький отсек для аккумулятора. Хотя кажется он и большой, но на самом деле сюда нормальные 2S аккумуляторы совсем не влазят. Вторым минусом могу сказать то, что нужно быть аккуратным в скорости при развороте. Если одна гусеница крутится в одну сторону, а другая в противоположную сторону и происходит разворот, то на большой скорости вращения происходит расшатывание, и он может просто на ровном месте перевернуться. Это из минусов. Поэтому во время поворотов нужно либо поворачивать одной гусеницей, либо сбрасывать скорость. Потому что на максимальной скорости он вот так начинает его сильно расшатывать. А так модуль очень классный. Здесь стоят рессоры, так сказать, пружинно. На пружинах это все управляется. Для того, чтобы поставить сюда аккумулятор, мне пришлось сделать аккумулятор самостоятельно. Это спаянные вместе банки 18650. Я сделал такой себе самодельный аккумулятор. И все равно корпус придется немножко модифицировать. Здесь места под аккумулятор на самом деле очень мало. Если вставить аккумулятор 18650, то крышка не закроется. Поэтому нужно будет здесь немножко прорезать пластика для того, чтобы немножко утопить эти аккумуляторы. Вот что в результате получилось. Здесь вырезано отверстие, где немножко выглядывает аккумулятор. Посмотрим теперь с обратной стороны. Ну и вот этот аккумулятор здесь установлен и подключен. Кстати, еще один из минусов, который я забыл упомянуть, это очень неудобное расположение кнопки «Включить-выключить». Кнопка находится снизу, и при том сделано так, что во время движения она может за что-то зацепиться и выключиться. Поэтому вот самое-самое, что здесь неудобно сделано, это расположение кнопки «Выключить». Так, идем дальше. Нам теперь нужно установить сюда модуль.
управления. Он будет вот так здесь находиться. Можно прикрутить двумя винтами. Сюда припаиваются провода от моторов. Сюда припаивается питание. Минусовый провод сюда и плюсовый провод вот сюда. Итак, все припаяно. Устанавливаем модули NRF и модуль STM32. Вот пульт. Включаем пульт. Пульт включился. Здесь включаем. Сейчас главное, чтобы дым нигде не пошел. Включили, дым не пошел. Отлично. Если нету связи, то мигает PC13, вот этот зеленый светодиод. Сейчас он не мигает, значит связь есть. Для пробы я выключу пульт. И начал мигать. Связи нет. Включаю пульт. Пульт некоторое время инициализируется. Есть. Не мигает. Так, проверяем режим работы. Когда включен светодиод, то режим управления сервами. Кстати, где сервы? Для теста сразу же сейчас вот какая-то из серв. Мы ее сразу подставим. Она повернулась в 90 градусов. И попробуем управлять. Видите, отлично работает. Еще одну серву подключу. Вращается. Этими кнопками можно менять скорость. Я сейчас скорость самую маленькую поставил. Самая маленькая скорость вращения сервы можно увеличить максимально, то есть до самой полной скорости. Отлично. Сервы работают. Я сейчас их отключу, чтобы они не мешали. И попробуем самоуправление. Так, я под низ сейчас поставлю что-нибудь, чтобы у нас танк никуда не уехал. Переключаем режим в гусеницы. Так, проверяем теперь вперед-назад. Я сразу ставлю минимальную скорость. Вперед, назад, вперед, назад, обе вперед, обе назад, еще раз обе вперед, обе назад. А сейчас я дам вперед и буду скорость увеличивать. Скорость уменьшим. В общем, зверь-машина. Теперь попробуем установить одну из серв. Я ее буду прикручивать вот сюда. И чтобы прикрутить, я буду использовать один из вот таких вот наборов переходничков удлинительных стоек. Я стойку вкручу прямо в это место, туда, где винт должен быть. И сюда закреплю серву. Так, здесь у нас будет камера стоять. И все, можно покататься уже. Друзья, как и в прошлом видео, я разыграю 3 комплекта для самостоятельной сборки. Первый комплект будет только из платы, для того, чтобы вы могли самостоятельно подобрать все необходимые компоненты и собрать эту плату так, как вы хотите, и впаивать только то, что вам нужно. 2 других комплекта будут включать в себя платы, а также частично собранные комплектацию. Частично просто потому, что у меня не хватает всех необходимых компонентов, поэтому некоторых деталей будет просто не хватать. Но что обязательно будет входить? Будет входить плата STM32,
Также будет радиомодуль NRF24L01 и некоторая мелочевка, транзисторы, резисторы и так далее. Но, повторюсь, некоторых компонентов не будет хватать. Чего точно не будет, это силовых ключей и также танталовых конденсаторов не будет. Но все остальное, надеюсь, будет. Поэтому будет два комплекта с необходимыми компонентами и одна плата, как есть, для самостоятельной сборки. Для участия вам нужно подписаться на канал, поставить лайк этому видео и обязательно оставьте какой-либо комментарий, в котором напишите, что вы хотите участвовать в розыгрыше. И обязательно поставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые видео, когда будет происходить этот розыгрыш. Ну а теперь поехали!